Привет, меня зовут Саша Акимов, и сегодня я хочу вам рассказать про мой любимый объектив из серии Limited Pentax 21 мм f3.2. У меня уже на канале были ролики про некоторые другие лимы. Вообще, так строго говоря, я вообще-то на каждый объектив из серии Limited поснимал, но недостаточно для того, чтобы, или какое-то полноценное мнение о нем составить, или можно было бы обзор сделать. Короче, недостаточно материала у меня для того, чтобы про каждый из них пока что рассказать. К примеру, я снимал несколько кадров на 20-40 мм f2.8, f4 зумчик. Довольно приятный, хороший, резкий объектив, мне он понравился. На 35 мм макро я снимал. 43 мм лим, который f1.9, 77 мм f1.8. Эти объективы я уважаю, ценю, и вообще они замечательные. Но у меня фоток на них очень мало все-таки сделано. Для того, чтобы прям нормально про них рассказать, не хватит их. Просто я их пробовал, да, там брал у друзей, брал там у самого Pentax, к примеру, какие-то объективы из этих. Но я скорее их просто пробовал, смотрел, что они могут, но не задавался в тот момент, когда это я делал какой-то целью сделать обзор. Собственно, я эти объективы теребил еще, когда я обзоров не делал. А на канале сейчас имеются обзоры пока что только на 15 мм f4, широкоугольный объектив, также на замечательный 70 мм f2.4, просто прекрасный, мне он очень нравится. У него замечательная бокешка, прекрасная резкость, то есть объектив прям отличный. Мне, честно говоря, 70 мм f2.4 больше нравится, чем 77 1.8, но тут как бы такая немножко вкусовщина, мне конкретно вот в данном случае как-то он больше заходит. И также ролик у меня есть про 40 мм f2.8, XS, которая версия, по сути, это просто уменьшенная вариация 40-мм лима тоже. А наиболее длительное время и в наиболее разнообразных каких-то условиях я все-таки использовал именно нашего сегодняшнего героя, Limited 21 мм f3.2, потому что здесь, во-первых, и фокусное расстояние гораздо более удобное для каких-то каждодневных съемок, для чего-то такого рутинного, что можно просто нацепить этот объектив на камеру и снять, в общем-то, все что угодно, он совсем более-менее справится. Светосила f3.2 меня не особо пугает, потому что, в большинстве ситуаций ее и так достаточно. На большинстве современных пентаксов можно и поднять, в общем-то, ISO достаточно безболезненно. И вообще во всех пентаксах есть нормальный матричный стабилизатор, так что там, в общем, особо сильной роли вот эта f3.2 не играет, все равно я большую часть кадров делаю всегда на закрытой дырке. И фокусное в эквиваленте здесь получается типа 32 мм, это что-то такое вот между моими любимыми 28 и так не самыми любимыми 35, что-то вот среднее между ними. И качество картинки там, конечно же, отличное, как и качество исполнения, потому что, как и все другие лимы, он сделан полностью из металла, у него достаточно простая конструкция, в которой сложно что-то там нарушить или сломать, он абсолютно элементарно управляется. Давайте, в общем, я его сначала вам покажу, а дальше уже про картинки мы с вами поговорим. Объективчик, как видите, совсем крохотный, и при этом он очень легкий. Хотя он, в общем-то, и сделан полностью из металла. Влагозащиты здесь, к сожалению, нет. Задний элемент, смотрите, какой малюсенький, совсем крохотуличный. Он так вот при фокусировке ходит взад-вперед, как и весь блок линз. Написано также здесь, что сделано во Вьетнаме. Лимы, кстати, к слову сказать, все собираются и красятся исключительно вручную. Все это ручная сборка, никаких там невероятных станков каких-то или конвейера здесь не присутствует. Конечно, они в огромных количествах все равно делаются, но здесь практически все ручная работа. А вот колечко ручной фокусировки очень узенькое, и у него не очень-то большой ход, что не очень хорошо, не очень удобно, если захочешь ручками прям фокусироваться. Но в целом у меня большой нужды в этом не было. В крайнем случае, в общем, можно к нему все равно прибегнуть. И минимальная дистанция фокусировки здесь 20 сантиметров, что, в общем, довольно близко. Фильтр сюда можно накрутить на 49 мм, как, в общем-то, и у большинства, на самом деле, лимов. Это вполне себе разумно сделанное решение. В том числе и полярик сюда можно накрутить, потому что передний элемент не крутится. Существует также вот такая обалденная, прекрасная бленда из металла. Она тоже полностью металлическая.
Она причем байонетного типа, с квадратным вырезом. Вот так вот здесь совмещаются кружочки, и она прикручивается намертво. То есть ты ее прям с большим усилием должен будешь снять. Там специальные зажимчики вот здесь вот стоят. Такие, как шарниры, я не знаю, как это назвать, в общем. Ну и казалось бы, что светофильтр ты сюда уже не сможешь накрутить, но внутри этой бленды находится также еще одна маленькая резьба. То есть вот сюда ты, в принципе, можешь светофильтры тоже накрутить, но они будут поменьше. Я не помню, какой здесь диаметр, не буду вам сейчас врать. Ну, в общем, какой-нибудь UV точно можно применить. Хотя, конечно, уже ND или полярик ты не накрутишь. Так что тут надо будет выбирать, бленд будешь ты юзать или все-таки фильтр какой-то. Крышка, кстати, у объектива тоже очень крутая, тоже металлическая. И внутри выслана бархатом. Надевается очень плотно и не спадает ни в коем случае. Как бывало у некоторых других лимов, у меня такое, где крышка надевалась вот так, и при этом она немножко была расхлябана. Нет, здесь прям в этом плане все отлично. Мне вообще нравится эта странная фокусная, которая здесь получается в эквиваленте, ну, я имею в виду угол обзора, который здесь получается. Ну, и как я в самом начале ролика сказал, это выходит что-то такое среднее между 28 мм, мною любимыми, и 35 мм, уже такими немножко приевшимися и сильно слишком уж стандартными. Для ежедневного использования он более чем прекрасен, потому что, ну, нацепил его просто на тушку, идешь, снимаешь, все, вообще не паришься, потому что, ну, за качество картинки ты тут прям можешь быть уверен. Резкость у объектива абсолютно прекрасная. Единственное, что да, она немного неровная на открытой дырке, на f3.2. Там немножечко к краям она несколько падает, но большая часть кадра даже на открытой дырке отличную резкость показывает. Ну и лучшим образом он себя ведет, конечно же, на прикрытой диафрагме. Там вот в диапазоне от f5.6 до f8 картинка просто полна деталями, и поэтому на таких вот диафрагмах, на этот объектив можно смело, абсолютно спокойно снимать какие-то пейзажные картинки, где тебе нужно именно вот большое количество каких-то деталей. К тому же объектив способен достаточно близко фокусироваться, всего лишь с 20 сантиметров, что позволяет, опять же, да, ну, на таком любительском уровне, это как бы далеко не макро, но подснять какие-то цветочки красивые с близкого расстояния и даже там насладиться красивым размытием заднего плана, бокешечка там будет очень приятная. Хорошо он показывает себя и в городской среде. Ну, он хорошо подходит действительно для каких-то архитектурных съемок, для каких-то таких просто спонтанных зарисовок, где ну, город просто присутствует у тебя в кадре, или какие-то объекты такие, где важна ровность линий, и за нее можно, в общем, не беспокоиться, потому что там и по умолчанию не очень сильная дисторсия, она совсем чуть-чуть какая-то едва заметная присутствует, конечно же, но, опять же, и в современных тушках Pentax прекрасно дисторсия автоматом у него правится, и также в любом RAW-конвертере можно ее поправить, просто подгрузив профиль объектива, и все будет ровненько.
Также 21 мм я считаю, что хорошо применим и для стрит-фотографии, но тут опять же важно помнить, что у этого объектива отверточный механизм фокусировки, и как бы если ты снимаешь не снапшоты, если ты не просто там прикрыл дырку и мануально навелся там на условную какую-то бесконечность или гиперфокал, то ты будешь, когда снимаешь, слышать постоянно какие-то щелчки, ну не только ты, в смысле, а те, кого ты снимаешь, он, в общем, будет жужжать, свистеть, попердывать всячески при фокусировке. Ну и опять же не забываем, что использоваться он будет, скорее всего, на зеркалке, потому что без зеркалка там всего одна К01, и у зеркалок Pentax, конечно же, и механизм подъема зеркала, и затвор достаточно тихо срабатывает, но все равно его довольно-таки сильно слышно, это не электронный затвор, так что, ну, имейте в виду, что это будет довольно заметно в некоторых случаях, но в целом, если посреди улицы ты где-то снимаешь, где просто какой-то шум, там гам, машины ездят, то вряд ли кто-то особо обратит внимание на то, что ты снимаешь. И вот, кстати, на этом стритовом снимке хорошо видно один очень серьезный недостаток этого объектива, несмотря на то, что у него, ну, достаточно неплохое в остальных каких-то ситуациях просветление, то есть там не теряется контраст и так далее. Но вот особенно если ты снимаешь в контровом свете и у тебя дырка прикрыта, то блики он ловит зверски, и бленда вот эта маленькая, она, к сожалению, не помогает и не спасает. Ну, конечно, если не снимать в таких суровых условиях, не ставить его в такие жесткие условия, что вообще затруднительно, конечно, потому что, ну, хотелось бы, чтобы объектив делал максимум возможного, но, к сожалению, у него вот есть некоторые тоже, да, ограничения, некоторые лимитейшн, но все равно, в любом случае, этот объектив прекрасен, в большинстве ситуаций он показывает себя просто замечательно, ну, он прям отличный, действительно мой любимый объектив из среди лимов. И если тебе вдруг захотелось какой-то апгрейд после обычного среднестатистического кита 18-55 мм, это один из лучших вариантов, с которого можно было бы начать. Это прям хороший апгрейд по качеству картинки по сравнению с китом. Вполне себе позволяющий уже вкусить мощи вот этой limited серии объективов. Ну и понятно, что и на него тебе тоже никто не запретит снимать каких-то котиков. А так он шустрый, резкий, у него необычное фокусное расстояние, он классно выглядит, он прям визуально просто приятен. Из минусов, да, здесь только то, что он бликов боится все же, и хотелось бы немножко побольше светосилы. Но опять же, если бы светосилы было больше, то, скорее всего, пришлось бы принести в жертву его компактность. Хотя для фуллфреймов не так давно выходил 21 мм f2.8 у Pentax, и я не могу сказать, что он прям сильно как-то больше. Ну да, он, конечно, больше, но не прям там уж запредельно. И, в общем, это мой любимый limited объектив, но не потому, что он какой-то там самый крутой, или, может быть, он там технически кого-то круче превосходит, там и вообще лучший из лучших. Нет, далеко не поэтому. Мне он нравится из-за простоты использования, из-за его универсальности, из-за того, что мне просто по кайфу им пользоваться, он прям веселый, классный и задорный, и это, мне кажется, гораздо важнее, чем какие-то там навороченные технические характеристики. Ну, я надеюсь, что обзор мой окажется для вас полезен. Ставьте лайки, пожалуйста, подписывайтесь, пишите в комментариях, что вы думаете про объективчики Limited серии Pentax. Ну, а я с вами прощаюсь, и до новых встреч, пока.